Королева русского народного R&B Бьянка сейчас представляет песню про лето. А тут Франкенштейн, и это не шутки, у него сердце больше, чем он сам. Он играет уже мне 20-й день подряд, и мне остается лишь только что подпевать. Бьяночка-телочка. Вот и лето наступает, помидоры расцветают, урожай все собирают, дети школу прогуляли, вот и клубный бизнес процветает, паншоты загораются, и мы сняли домик у моря. Мама дорогая, открытые окна настежь, музыка звучит, во всей округе наше лето стоит. Поедем на луга мы с тобой, компанией, это станет, будет кругу своих друзей. Открытое лето настежь, музыка звучит, во всей округе наше лето стоит. Как я тебя люблю, ой, как я тебя люблю, тебя я не отдам, это никому. Фух, я не успеваю, конечно, мне просто мозг еще пытается обрабатывать. Вот и вечер поступает, и диджей уже играет, и вышел месяц из тумана, ветер летнего романа, сегодня до рассвета наслаждаться будем летом. Ой, целоваться у причала, вот бы лето не кончалось. Пани, я такая, мама дорогая, открытые окна настежь, и музыка звучит, во всей округе нашей лето стоит. Поедем на юга мы большой компанией, вспоминать лето в округу своих друзей. Открытые окна настежь, и музыка звучит, во всей округе нашей лето стоит. О, как я тебя люблю, как я тебя люблю. Тебя я не отдам этому лету никому. Вот и лето расставаться, и в любви всем признаваться. Уезжаем, обещаем вспоминать, что где-то. Открыты окна настежь, и музыка звучит, во все круги наше лето стоит. Поедем на юга мы большой компанией, чтобы это лето вспоминать в кругу своих друзей. Открыты окна настежь, и музыка звучит, и в округе окна музыка звучит. Ой, как я тебя люблю, ой, как я тебя люблю, и тебя не отдам я этим летом никому. Открыты окна настежь, и музыка звучит, во всей округе наше лето стоит. Поедем на юга мы большой компанией, чтобы это лето вспоминать в кругу своих друзей. Открыты окна настежь, музыка звучит, лето стоит, хей, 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 хей. Не отдам тебя этим летом никому. Бьянка, молодец, умеет зажигать. Пока-пока, счастья вам, удачи, любви.